Здорово, амигос! С вами снова бравые мучачес. Правда, не все, но об этом позже. Это третья серия нашего проекта по оживлению давно усопших автомобилей. В этой серии мы решили сделать что-то новое и не совсем обычное для нас, так что ставь лайкос авансом. Поверь, не пожалеешь. Можешь, кстати, и советов накидать, если заметил, как наши ослепшие от сварки глаза проглядели очевидные и недорогие улучшения. Ну а если ты еще и подписан, то обещаем, что повесим твое фото на доску почетных мучачес и будем воздавать твоему светлому лику молитвы и делать жертвоприношение святому алгоритму YouTube. Ну а теперь по существу. Пока парни были заняты своими делами, я серфил интернет в поисках новой забавы для своих рук. И если ты подумал про порно, то ты зашел не на тот канал. Мы тут с машинами развлекаемся. Так вот, среди разнообразия трупов американских колымак мне попалась одна очень интересная особа, на свидание с которой я поехал с Дэном. А когда я увидел изгибы ее 28-летнего американского тела, то мне сильно захотелось раскрасить их в яркие цвета. Но не с помощью любимой нами бутылки, а простыми маркерами. Или не очень простыми. Короче, погнали знакомиться. Забрал я таункар, что-то меня, по-моему, укачивает на ходу. Такое ощущение, что колеса, как будто бы не связаны с рулем, потому что болтает слева вправо. Вот, то ли сход развал, то ли действительно там что-то откручено, там шаровые какие-нибудь или еще что. Поработать придется. Ну так, коробка переключает, мотор работает, что-то вибрирует, где-то кардан какой-то или, может быть, крестовины. Нету сход развала, опять же, и, ну, не знаю, дальше надо смотреть. Помыв, погладив и пошкурив свою малышку, я закончил спа-процедурой. И теперь была пора вызвать специалиста по татуажу автомобилей. Так, ребята, к нам прямо из Питера приехал Саша. Привет. Который обещал нам сделать какую-то дичь с нашей тачкой. Стилек. Добавит стиля, наконец, в нашу коммуну, да? Да. Ну что, пойдем? Пойдем. Короче, ребята, у нас пополнение в нашей семье. Вот у нас еще есть одна интересная тачка, называется Lincoln Continental. Continental, блин, таункар, блин. Короче, смотри, вот. Слушай, ну это стильно будет. Тарантас, да, стильный. Не знаю, что, короче, получится, потому что я еще, ну, как бы не понимаю, что ты хочешь сделать. Вот, поэтому, думаю, будет все в твоих руках. Ну что, начнем? Да, давай, погнали. Кстати, Саша первый, кто не отправил меня в далекое эротическое путешествие, а согласился поддержать мои полубредовые идеи по внедрению лоурайдинга в олимпийскую программу. Ну или просто у них в Питере не принято посылать людей матом. Красить будем артоновской краской Flame, также маркерами Молотов. Раньше была типа аэрография, сейчас это как бы перерождение. И, ну, это типа а-ля комикс, а-ля такой рисованный как бы стилек будет. Это такая тема, когда можно не очень дорого, да, сделать да. машины, прям так, чтобы это нравилось именно душе. Да, у меня у самого был Гольф второй, кстати, довольно известный был, он по Питеру и по Москве. Вот он тоже был под мангу раскрашен. Как тебе вообще кузов этой машины? Ну это, ну как сказать, это легендарная тачка. И из-за того, что контрасты будут, это будет прям очень круто. Большие плюсы кастом покраски, можно типа скрыть все косяки по ЛКП, причем сделать это как бы недорого, и будет машина и выделяться. Так и что, мы сейчас, получается, оклеиваем тачку? Да? Да. Потом я уже начинаю красить, типа я наношу первый слой. Смотри, ты так вот это все делаешь небрежно немножечко, это так задумано? Да, сейчас потому что будет это пленкой будут окна закрываться. Вообще я могу вообще, в принципе, даже вот так делать. То есть просто, чтобы площадь соприкосновения была у пленки. То есть это для пленки, да? Да. Понятно. Потому что я же не буду все окна это закатывать скотчем, это как-то неразумно. Все, процесс оклейки закончен, теперь можно приступать к обезжирке и потом к покраске. Тут я начал волноваться так, будто красить я собрался батину Волгу. Результат пока смутен, как ежик в сизом тумане краски. А вдруг я ее потом не узнаю, или так полюблю, что перестану узнавать других. Но, посчитав, что Саня 100 раз так уже делал, хоть этого и не говорил, я выдохнул и принял неизбежное.
Я сейчас хочу сделать имитацию, типа, как крыши, как либо откидной, либо у них была комплектация вроде с кожаной, да, крышей. И сделать такой, типа, кантик и сделать его, типа, под золото. Блин, тачка, конечно, преображается. Интересно наблюдать за этим делом, потому что я вот тут недавно пробовал как раз на этой же машине сделать что-то типа такой намек на лоурайдер. Взял, короче, старую тюль и сквозь нее покрасил, там, сделал какой-то рисуночек. Конечно, все было очень колхозно. Это я делал первый раз просто попробовать. Интересно, что получится, не получится. Ну и тогда мне стало понятно, что отличная идея сделать из него какой-то лоурайдер. Ну, лоурайдер — это очень дорого. В нашем стиле все-таки сделать что-то поинтереснее, подешевле. Ну и, соответственно, получается, нашли вот Сашу, и вот он сейчас нам делает какую-то интересную историю. Вообще этот стиль появился из аниме Initial D. Типа он как бы показывает направление там ветра, не ветра. И один чувак с Америки, он сделал так первую тачку. И условно тренд в массы дошел до России. То есть условно просто имитация того, что машина якобы нарисованная. Наверное, все-таки нарисованные даже может быть интереснее, чем вот обычные лоурайдеры, потому что в Америке они уже стандартные. Все афроамериканцы уже на них ездят и тратят кучу денег в покраску. Вот. Но как бы в России мало кто делает вообще покраску в стиле вот лоурайдера классического. А как бы почему такой стиль? Не знаю, Макс, почему такой стиль? Скажи мне сам. Почувствовал, да? Ну, я не знаю, Макс, но машины на что похожи, да? На какой-то автомобиль, какой-то VIP-класса, да? Не те, которые гнилобаны мы покупаем обычно для того, чтобы просто там дырки сварить чуть ли не электродом, я не знаю. А какой-то уже VIP-стиль, да? Ну, конечно, на меня это не похоже, тем не менее, единственное, что в голову приходит, это сделать из него лоурайдер. Вообще с самого детства я тачки любил. И меня всегда как-то к этому тянуло. Когда-то я хотел быть механиком, но всегда больше тянуло к творчеству. Все игры по типу там NFS, Adjust, это очень повлияло на меня. С самого детства я любил именно больше стайлинг. Тачка на прокачку, понятное дело. Ну, вообще сначала это граффити было маломальское у себя в городе, где за это могли так пиздюлей вломить. Потому что это строже все же, чем в России. Потом в один момент я стикерами занимался, и вот как раз-таки приехал чувак на Skyline и говорит, типа, разрисуй мне тачку. Я такой, ну, давай попробуем. Как бы желание было сильное, и результат получился крутой. Когда люди уже видят свою машину, вот этот вот момент, когда человек уже получает готовую тачку, это вот даже, не знаю, ни за какие деньги не купишь вот эти эмоции. Пока Санек нюхал краску, я решил отдаться спорту. Ставь лайкос, если тоже качал бицуху автомобильными дисками. Сейчас уже идет середина покраски, и я решил сделать элементы такие, типа а-ля как у лоурайдеров. Что-то типа пинстрайпинга, что-то типа таких. И потом это все будет типа текстурно, и сверху уже нарисовано маркером. Пакет? Зачем тебе пакет? Ты что, блин, делать будешь? А вот, сейчас увидишь. Сейчас будет лютый разъем, пацаны. Ну-ка, ну-ка. Чудит вообще. Как тебе? Такие штуки делают, блин. Офигенно, но на самом деле это реально очень круто, как бы. Это творчество, которое просто выражается, знаешь, берешь из мусора какие-то вещи, которые потом делают что-то красивое, да, такая вот. Что значит творить? Что значит быть художником? На самом деле я жду, не дождусь. Вот эти все детальки, все добавляется раз за разом, все интереснее и интереснее. Это просто... Ну, за этой работой просто приятно наблюдать, потому что каждую минуту машина меняется, все преображается. Нету такого, что там какая-то слишком долгая подготовка, потом один раз пшикнул краской, и все, у тебя все готово, все вот красиво. Сейчас, на самом деле, это лютый фристайл. А здесь прям вот, да, ты действительно смотришь на то, как машина, вот она меняется вот постоянно. Это целая история вот сейчас происходит. Столько всего делает, а я вот стою и ничего не делаю. Обычно вот в каждой серии мы что-то там своими руками мастерим.
Но прям уже тоже хочется взять у него, отобрать краску и что-то там попробовать. Но, блин, я себя держу в руках как только можно, потому что сейчас что-нибудь сделаю и опять испорчу, так что второй раз придется все снова делать в нашем стиле. Если кто захочет такое себе сделать, я очень рекомендую это попробовать, да, если у кого-то есть такая машина, на которую он готов нанести подобную историю, это те эмоции, которые стоит испытать. Ну все, наша покраска подходит к концу, сейчас будет самая веселая часть. Сейчас я буду ее разрисовывать маркером. Антон сейчас уйдет, чтобы не видеть. Да, чтобы... Серьезно, прям маркером. Да, реально маркером буду разрисовывать тачку. Просто и волшебство. Все, давай. Сейчас этот Линкольн преобразится. Саня наводит финальный марафет, ну а я все еще не знаю, что получится в итоге. Зато ты, дорогой Амиго, можешь видеть то, чего мастер тебе вживую видеть не даст, чтобы не вызвать инфаркт. И если результат на видео тебя впечатляет, то тащи свою волю в гараж к Сане. Поверь, этот тренд сейчас в моде, так что будь на стиле. Теперь эта тачка официально прокачана. Фу, засиделись мы, блин. Время... ровно 2 часа ночи. Охренеть. Че, Сань, там можно? Можешь заходить. Офигеть, я прям мандраж. Вот очень интересно, что получилось. Я не видел финальные, конечно, штрихи, потому что чуть-чуть я поучаствовал в начале, когда машину делали, базу. Но вот что сейчас, это, блин, ребята, вы уже видели, наверное, я еще нет. Это, хорошо или нет? Че, я погнал, короче. Я не смотрю. Так. Я тебе скажу, когда глаза открывать можно. Раз, два, три, открывай. Теперь ты официально прокачан. Охренеть. Макс, ты что, тоже офигеваешь тут? Даже лампу падает. Даже Макс лампу чуть не уронил, блин. Блин. Охренеть. Вообще. Слушай, она ночью выглядит, как будто ее действительно вот передо мной нарисовали. Здесь машины нету, в принципе, а она вот именно чисто... Чисто окна там висят, колеса. Да, колеса только вот выдают. Ну да, фары там что-то. Охренеть. Вообще, чувак. Ну-ка. Че, покажи, что ты сделал. Линкольн. Да. Такие блески, как будто все блестит. Офигенно. Блин, а сколько деталей, да? Вот прям можешь походить, поглядываться. Охренеть. О, офига, пинстрайп. Реально. Ты серьезно, маркер? Да, я даже сделал пинстрайпинг маркером типа в рисованном стиле. Типа он местами где-то такой подразмытый идет. Вообще в таком стиле еще так никто не делал. Типа делали минималистично, больше цветов делали. Тут как бы совмещено и рисованный стиль, и элементы какие-то лоурайдинга по типу вот этих вот полосочек, которые такие а-ля типа пинстрайпинг, а-ля какие-то трайблы. Даже сделан пинстрайпинг с маркера. Тут и на багажнике. Отдельно заслуживает прям вот уважение. Сделаны такие а-ля панели с текстурированной покраской. Текстура даже вот здесь есть. Я сделал такую строчку, была комплектация, у которой крыша была кожаная, и вот как раз таки была такая строчка типа металлическая, и вот я сделал текстуру а-ля металл. Да, вот эти тоже прикольно потали, вот эта вся эта история такая. Очень необычно, но, блин, это такой проект, который заслуживает прям фестиваля какого-нибудь. Да, внимание он реально заслуживает. И такой заходишь в белый салон. Интересно, как внутри.
А тут, знаешь, как будто бы такой поток на тебя. Да. Полоска. Типа оно имитирует а-ля ветер дует, что-то такое, какое-то движение. Жалко, конечно, Линкольн так быстро ездить не умеет. Ну, теперь у тебя плюс 50 точно к скорости. На улице. Так, целый день ты сегодня это все пилил, блин. Ну, вообще, Почти 12 часов. мог бы быстрее, но я в потоке, как бы, типа, в процессе я добавлял всякие фишечки просто резко вспоминались, которые относительно, там, типа, лоурайдеров, маслкаров, там, хот-роудов и так далее. Просто, ну, как бы, типа, все добавлялось. А как вообще тебе удалось совместить вот эти вот стили? Ну, вообще, сначала, типа, тяжело было. Типа, я сидел, думал, как оно вообще, как бы, стакается, это все. Потом я, как бы, одну полосу провел, вторую полосу провел, такой стилек. Прям ультра стиль. Вот так вот, ребят, можно просто за относительно небольшие деньги, но имея талант, имея там несколько баллончиков, ну и, кстати, маркер, да? Да, мы уже поверху маркером это все. Мы уже однажды красили из бутылки машину, сейчас вот покрасили маркером. И получилось просто результат офигенный. Я, блин, супер доволен. Это... Ну, такого я еще не видел просто. Это очень радует. Ребята, ссылки в описании. Подписываемся на Сашка Worldwide, делаю стиль на тачках. Да, давайте завтра, что ли, проедемся днем, посмотрим на реакцию людей. Будем просто завтра кайфовать, наверное. Просто. Ну, на ней только кайфовать. Никого не стерет так. Да. В такой покраске его чисто рассматривать все будут. Ладно, все, погнали. Не, ну рэп получился реально. Вутанг как минимум. Так, ребятки, ко мне наконец-таки приехал радиатор. А это значит, что мы сейчас продолжим снимать наш Линкольн. Я иду его устанавливать. Уже как-то похолодало. Погодка уже не радует. Не лето, далеко. Вот. Линкольн все лето простоял. Я пытался его то запаять, то заделать, то найти какой-то бушный такой же. Но нет, ничего не вышло. Пришлось заказывать. Ну, доставили за 1,5 месяца, чуть больше. Вот. Ну, погнали ставить. Кому-то может показаться, что иметь такое хобби хуже, чем коллекционировать трусы в ромашку. Но удовольствие прослыть нормальным пацаном на районе, который может достать любую деталь, даже если ее давно не выпускают, стоит всех потраченных нервов. Ставь лайкос, если тоже не чушпан. Поставил радиатор. Осталось залить антифриз и можно запускать тарантас. Ну что, ворвемся в сезон. Говорят, что ноябрьские праздники обещают быть теплыми. Ну вот и проверим, насколько они будут теплыми. Хотя я думаю, что в этом Линкольне будет тепло точно. Почувствовав себя 18-летней модницей, мне страсть как захотелось выгулить новый наряд своей машинки. Я решил не сдерживать чувств и просто выехал в город, чтобы собрать взгляд завистников. Да и проверить Линкольн после моих попыток ремонта, надеясь, что текущий конфликт уже не изменится. Итак, амигос, ну наконец-таки можно показать всю машину в своей красе. Мы сделали покраску, спустя 2 месяца приехал радиатор, который пришлось быстро и в холоде устанавливать. Чем холоднее, тем быстрее работается. И за 3 минуты он был установлен. А после этого поставили наконец-таки мои любимые Дейтоны. При помощи кувалды и Кузькиной матери закрутили их со 2-го раза. Вот. Что ж, надо уже проехаться. Как и обещал, Макс приехал, мы покажем машину внутри. Ну, очень холодно просто, давайте. Фух, блин, холодрыга, а в машине тепло и хорошо. Поедем, прокатимся. Машина у меня 95-го года. Это рестайлинг 2-го Линкольна Таункара. Она уже имеет цифровую приборную панель, такую уже более современную торпеду. Но, в принципе, здесь практически ничего нету, но ничего не нужно. Все вот в таком виде. Очень интересно. Здесь вот почистил руль, покрасил его. Колхоз, но это лучше, чем затертый и грязный. Поставили тачку на ход, сделали тормоза,
разгоняется, ездит плавно, тормозит. Слушай, Макс, я походу вижу Дэна, нет? Смотри, Дэн. Ой, это какой-то дом на колесах. А что это такое? Ну-ка. Денис Александрович, вас снова жена из дома выгнала. Не, я сам ушел. Поехали, нас важные дела ждут. Может быть, сначала кофе? Берите с собой. Сейчас я тогда дом закрою. Я вас подожду. Поехали! Денис Александрович, может быть, назад? Все-таки у нас бизнес-класс. Давайте попробуем, что такое бизнес-класс по-американски. Бизнес-класс по-американски. О, кайф. Музычку. Или будете наслаждаться американским комфортом и тишиной. Я хотел наслаждаться V8, а тут настолько тихо, что аж противно. Сделай хотя бы саундтрек V8, пожалуйста. Сейчас. Так звучит V8 по-американски. Примерно. Слушай, ну в нем как-то сверхкомфортно, мне кажется. Прям чересчур. Ну, естественно, сзади здесь стоит пневмоподвеска. Спереди многорычажка. Уже отказались от рессоры, от этих всех вещей на рамной машине. Поэтому в поворотах она, конечно, не рулится. Вот мы сейчас закладываем повороты, попробуем сделать что-то типа восьмерочки между столбов. И машина... Слегка имеет свойство наклоняться. Да, она как баржа, наверное. Слушай, есть идея. А может быть, давай сандалием сюда и наперед пневму? А может, станет чуть-чуть менее валкая и более низкая, и более симпатичная? Слушай, ну, машина выглядит как лоурайдер, да, сейчас, игрушечный такой лоурайдер, и поэтому в целом я бы очень хотел бы, конечно, попробовать сюда сделать настоящую пневмоподвеску. До гидроподвески нам далековато, куда, конечно. и смысла в этом не вижу, потому что машина как, ну, дешевая, да, это все бюджетная покраска, бюджетная машина. Стой. Оп, за Максом не видно ничего. Ничего страшного, она могла бы нам и уступить. Видит же, что серьезные люди. Вкладывать огромные деньги в гидроподвеску не вижу смысла. Но пневма может оказаться сильно дешевле, и в принципе будет все так же стильно. Вот, поэтому нас ждут несколько фестивалей в следующем году. Можно попробовать на них выставить нашу версию лоурайдера. нашу версию лоурайдера. Лоурайд по-российски. Игрушечный лоурайдер. Да. Демо-версия. Демо-версия. Без регистрации СМС. Кстати, поехать можно и в Питер на Original Meet, например, или махнуть наш любимый Сочи на фестиваль Grounded, а может еще куда пригласят. Давайте так, если это видео наберет 1000 лайков, то поедем в Питер, а если 2000, то порадуем своим визитом в Сочи. Ну как тебе на ходу машина? Слушай, ну, конечно, это не сравнится, да, ни с даджами с нашими, ни с чем. Как бы. Они все-таки более жесткие, с учетом даже массы и подвески. На этом Линкольне не чувствуется ни лежаки, ни стыки, ничего. А главное, очень забавно, как на нас все смотрят. Прям взгляды он приковывает, конечно, похлеще моей машины. Я бы на нем попробовал поехать в какой-нибудь дальняк, и я не думаю, что спустя 1000 километров ты захочешь из нее выходить. То есть вплоть до такого. Еще мне, конечно, очень сильно понравилось то, что у нас в багажнике при всем при этом лежит еще один сменный комплект дисков в сборе. То есть это тоже определенный плюс в этой машине. Считаю, что это прям самая оправданная наша покупка пока что. Не считая 3 даджей. Еще... Откуда третий? Я все время почему-то хочу Астра назвать даджом. Фух, хорошо, что их не 3. Они не продаются. Точнее, белый попробовали продать, но это больше для фана.
Не уверен, что в здравом уме человек может это купить. Йоу, Денчик, ну чё? С обновочкой тебя. Так вот, знакомьтесь, снова все тот же белый. Денчику достался наш белый автобус. Теперь он несет это тяжелое бремя реставратора. Чувствую себя водителем школьного автобуса. Опять. Несу документы. Торжественно вручаю тебе. Старого образца документы. Да. Ну что ж, счастливый обладатель, теперь я тоже американовал. Переобули меня, я долго сопротивлялся. Не, ну круто, я счастлив, как не знаю кто, как енот. Так, друзья. Друганам надо делать какие-то скромные, но подарочки. 8-метровые подарки, да. Радуйся, Дэн, радуйся. Ты даже не представляешь, как радуюсь я, что наконец вручил кому-то это ведро с болтами. Ну а если будешь плохо себя вести, тебя еще на нем и в люди вывезем, чтобы все видели, как мы тебя любим. Блин, о чем я хотел Ну сказать? давай, как в той рекламе. Бентли. Линкольн. Линкольн. Знаешь, а как это по стаканчику бьет, мы такие, мы сразу вот так вот. Линкольн. Вот из этой серии, блин. Да. Что у нас тут есть? Охрененные кожаные сиденья и дырка. Под прикуриватель. Кстати, эта хрень не родная, там валяются оригинальные какие-то штуковины, надо будет поставить. Ну, это видно, что кто-то сделал на коленке, блин, у Да, папы да. Карла. А оно, подожди, оно все-таки в сиденье превращает. Ну, как бы спинку. Да, вообще здесь одно сиденье должно быть. Здесь можно, то есть, втроем ездить. Да, он рассчитан на 6 человек. Мгм. Ну, смотри, прикольно. Причем здесь сиденье имеет много регулировок. Здесь вот есть регулировку там вперед, назад, вверх, вниз. При этом можно еще подушку спереди, а здесь можно сзади регулировать. Очень удобно. То есть ты в пробке стоишь, решил отдохнуть как-то, вот, тяжело стало сидеть, неудобно, да, ты взял, поднялся. Ну, как в современных машинах, на самом деле, вот, люкс-класса. В принципе, Линкольн это Ну да. люкс-класс. Там был Ford Crown Victoria, был Mercury Grand Marquis, и самый топ это был Lincoln Town Car. Он самый мягкий, самый такой тихий в этом плане и имел большее количество разных вот фишечек. Например, здесь можно регулировать уровень гидроусилителя, да, насколько тебе, чтобы он был жесткий или мягкий. То есть руль поставил на high, и он уже достаточно тяжело крутится, то есть усилие появляется большее. Если ставишь на low, то примерно одним пальцем можно крутить. Вот. Ну, ты Очень понимаешь, легко. город не город, грубо говоря. Город не город, да, по трассе вот high можно включать, и как бы Мгм. насосик будет регулировать все эти штучки. Я только сейчас обратил внимание, что они выполнили КПП, переключатель и переключатель дворников света в хроме, знаешь, отголоски с машин 60-х годов, прям очень кайфово. Да, это очень приятно. И кочерга железная такая, вот да. вот, хром вот этот вот. Здесь немножечко не хватает там деталек, но тем не менее. Ну, это прям, да, очень приятно нажимать, она имеет такой ход тугой. Это люкс-класс, поэтому здесь это должно быть, мне кажется. Американцы, в принципе, любят хром, и вот старые машины, они все в хроме, бампера в хроме, все в хроме. Здесь уже обтекаемые формы, уже такой биодизайн фордовский пошел, и после этого появились там эксплореры со своей странной панелью приборной и так далее. Много деталей, которые поглощают звук, и из-за этого может получиться очень неплохая музыка. То есть Тут одного ковра много. Давай так, да только он звук съедает. Обо что не стучи, все такое прям все глухое. глухое. Знаешь, даже дверные карты, если посмотреть, да, не важно, что они у нас сейчас не самые чистые, но даже на них толстенный слой вот этого вот Ковролин. ковролина, да. Ну, и смотри, какая тут эта прикольная история с потолком. Такое ощущение, как будто просто взяли диван и приколотили его туда. Потому что я пытаюсь его промять, а он не проминается просто. Ты знаешь, здесь уже побывали то ли армяне, то ли еще кто. Вот сидушки, вот эта кожа, она перешитая. А на заднем ряду оригинальная кожа еще осталась, она другая по качеству. Здесь вот не натуральная. То же самое сделали с потолком. А самое неприятное это вот арочки, колесные арочки делали. И
их делали тоже не очень прям совсем. Ну, Мне пришлось- лучше, чем мы. Мне пришлось все это сделать, зачистить, зашпаклевать красивенько. По-хорошему это все надо переваривать. У нас как есть что пойдет. переваривать еще. Но как пойдет. Кстати, машина длиной 5,5 метров. Наш белый Dodge, длина у него 6,10 примерно. То есть он почти размером с Dodge. Чуть-чуть короче, да. Только тот грузовик, а это просто седан. Да. Мне вот здесь вот, допустим, очень нравится вот сама приборная панель. Она достаточно необычная. И здесь есть такая штучка, вот здесь вот, кроме датчика топлива, он еще показывает, сколько литров у тебя осталось. И можно выбирать там, типа, сколько километров ты можешь проехать, экономайзер, который показывает, сколько сейчас она потребляет. Вот. И там как бы полный борт-компьютер. То есть это 95-й год, и еще мало у кого такое было. В основном только у премиум-класса. У нас таких машин, как этот Линкольн, сейчас вот уже в принципе нету. Это по сути последний рамный седан, который выпускался до 2003 года в третьем поколении. Больше рамных седанов нету. Нет, я тоже не слышал, что были рамные седаны. И заметь, что по оснащению машина актуальна до сих пор. Конечно, хорошо здесь просто сидеть, в принципе, в этой Типа, машине. хорошо. И сидеть, и ехать примерно одинаково комфортно. То есть в пробке в ней стоять Но хорошо. Есть нюанс. Это все хорошо, пока есть асфальт. Не забывай. Давайте будем честны. Машина все-таки летняя. Летний, да. Придется ее поставить на зиму. Потому что зимой на ней, ну, во-первых, жалко. Во-первых, Очень жалко. Реагенты ее убьют быстро. Во-вторых, ну, опять-таки, зачем пытаться мучить машину, которая просто всю дорогу будет шлифовать? Да, зимой на американцах проблематично. В общем, Амигос, такая вот у нас получилась серия. Мы по чуть-чуть всего подсняли, немножечко покраски, немножечко ремонта. Как Вот. всегда, на все подряд. Поэтому сделайте нам скидку. И Да. с Exhaust свяжитесь с нами. Хорошо, в принципе, что спустя 2 месяца там какая-то серия вышла. Да и вообще, летом мы ничего не упускали, сейчас выпустили одну серию. Но дальше предстоят новые проекты. И, кстати, вот гараж, где мы сейчас находимся, это наша новая база. И один из этих гаражей наш, и там стоит наша машина. Новый проект, который мы будем делать. Это будет в следующей серии, кстати. Подписывайтесь, смотрите. Да, кстати, надо упомянуть про то, что гараж-то это наш арендный, но мы его хотим выкупить. Да, наша цель выкупить этот гараж и заработать на этом. И причем не один, а целых 2 гаража, а не 2 соседних. В идеале, да. Ну что, ребят, огромное спасибо за то, что смотрите, за то, что поддерживаете, ставите нам лайки и комментарии. На комментарии мы будем отвечать и отвечаем всегда, поэтому пишите, как вам такой Линкольн, подошли ли ему диски и стоит ли заниматься пневмоподвеской дальше. Поэтому Наверное, с этим Линкольном все. Может быть, намекнем на новый проект? синий. Нет. Почему нет? Да.